gdje komandu i e, Mač. moju komandu za pobjedu. Čitaju što luče na čelo novoga etapa. Ne mogam li poželati igravati desno na njenoj plašatki. Eta ne, malo, ne mala pobjeda. Mogu skazat, u nas bil manjki sriv, u trećoj četvrti propustili neskoliko ljokih kontraataka, no eto što samo bolše raduje se ovo je što sahranili pozitivno vatnošenje i sa minus deset razvrnuli se. E, nek kaže se što mi bolše željeli pobjedu od, od Goverle. Išo raz blagodari mojim igrakami za etu pobjedu. Nadaju se da bude načela novoga pozitivnog etapa za nas. Конечно, очень победа, очень приятно, что выиграли, выиграли на выезде, выиграли у очень сильной, хорошей команды, выиграли в тяжелой борьбе, как отметил Иван. Особенно приятный момент это то, что при минус 10 команда не бросила бороться, не остановилась. И не секрет, что в некоторых играх у нас было такое, что начинался спад, и мы не, не могли вернуться в игру. Очень приятно. Я благодарен игрокам, которые проявили сегодня очень хороший характер и смогли вернуться и вырвать эту победу. Может быть, Гаверла немного расслабилась из-за того, что у нас не восстановился после травмы Джастин Лав. Может быть, из-за того, что у них не хватало двух довольно-таки важных игроков ротации, но я так думаю, что от этого наша победа для нас лично не теряет той важности, которую она привнесла, действительно, как сказал Иван, чисто в психологическом плане. 13, ну, плохой процент был в основном за счет Дарьо, который бросил 1-12. Мы с ним разговаривали, я так понял, что после того, как он промазал 3-4-5 бросков, он надломился психологически, и потом ему было очень тяжело собраться. Но в этой игре он молодец, он забил первые два броска. Я так думаю, что это придало ему какой-то уверенности перед выходом на линию штрафных. И показал один из лучших процентов. Мы искали, если честно, ему замену последние два или три месяца, но, скажем так, человека, который бы приехал и однозначно выглядел намного сильнее, чем Дарью, пока у нас в поле зрения не появлялось. Но все равно команда продолжает искать усиление. И естественно усиление ищется, если команда играет плохо. Если команда начнет играть хорошо и у нас все будет нормально, придут победы, то зачем что-то менять? Ну, Ростик попал очень важные две трешки. В принципе, он этими двумя трешками и вернул команду в игру. То есть. И... Его зал пристрелялся.